Приветствую всех на моем канале. Как вы могли уже понять из названия, в этом видео мы будем делать обзор и поговорим про особенности усилителя на LM386. Это довольно-таки простой усилитель. На этой микросхеме есть в интернете довольно много разных вариантов исполнения, как можно сделать усилитель, который будет увеличивать громкость в 20 раз, в 50 раз и в 200 раз. Но для того, чтобы выбрать нужный диапазон увеличения громкости, надо понимать, для какой цели будет применен данный усилитель на микросхеме LM386. То есть все довольно-таки просто. Чем больше коэффициент усиления вы примените для данной микросхемы, тем будет больше и сильнее искажения. Нелинейные искажения. Нелинейные искажения — это, если простым языком сказать, то это помехи и шорохи, которые не соответствуют основному сигналу. То есть помимо основного сигнала, неважно, это будет какой-то разговор или музыка играть, помимо входного сигнала будет дополнительно также присутствовать еще нелинейные искажения в виде шорохов и дополнительных изменений звука. Достаточно хорошо слышны и мало кому понравится, это точно. В основном нелинейные искажения на всех усилителях начинаются, так сказать, очень становятся ярко выраженными на максимальной мощности. То есть если усилитель на 10 Вт, то близко к 10 Ваттам будут присутствовать нелинейные искажения. Если усилитель на 1 Вт, то само собой на мощности в 1 Вт будут также присутствовать нелинейные искажения. Для того, чтобы убрать присутствие нелинейных искажений, самый простой способ — это не доводить усилитель до максимальной его мощности. Если усилитель на 2 Вт, то желательно брать 1,5 или 1 Вт, для того, чтобы получить, если и не А-класс, то по крайней мере и не D-класс. Классификация качества усилителей определяется в буквенном порядке, то есть А-класс — это лучшее качество, Б-класс — среднее качество и D-класс качество самое плохое. Итак, как я уже сказал ранее, для того, чтобы в усилителе не присутствовали нелинейные искажения, лучше его не доводить до максимальной мощности, до максимально заявленной мощности производителем. Таким образом, будь то микросхема, будь то транзистор, еще будет оставаться запас его мощности, и это позволит ему корректировать, так сказать, успевать обрабатывать входной сигнал. Данный усилитель, собранный на микросхеме LM386, как я уже сказал раньше, это микросхема моно. Поэтому для того, чтобы сделать полноценный усилитель, я применил таких две микросхемы. Также в этой схеме есть подстроечный резистор, который изменяет частоту сигнала, проходящего к управляющей ножке микросхемы. Таким образом мы можем увеличивать его коэффициент усиления от 20 до 200. Давайте я его сейчас включу и покажу, как он играет на деле.
И на этом все. Всем, кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, комментируйте, ведь еще много будет интересных видео. Всем пока.